Cześć, z tej strony Konrad i Xtreme Hardware. Naszło mnie, żeby nagrać gameplay z Metro Exodus DLC. Akurat nie przechodziłem tego DLC wcześniej. No i co się okazało? Dzień po tym, jak owy gameplay nagrałem, doczytałem się, iż Nvidia pracuje nad solidną poprawą SLI. Mianowicie w tym momencie na kartach Turing można skorzystać z SLI CFR. Polecam poczytać, dam link do opisu, na czym to generalnie polega. Niemniej, uproszczając, chodzi o to, by rozłożenie obciążenia graficznego szło równo między dwie karty. Na ten moment przy nieoficjalnym profilu, kiedy w Nvidia Inspector zmieniamy kilka wartości dla danej gry, możemy oczekiwać skalowania na wypadku Metro Exodus z ray tracingiem w Direct 12. Mówimy tutaj o działającym ray tracingu z multi GPU w Metro Exodus. Mówimy o skalowaniu rzędu 60%. Widać po użyciu kart, że brakuje tutaj jeszcze nieco do dopchania, że tak to określę. Także spokojnie po dopracowaniu, o ile owe dopracowanie rzecz jasna będzie miało miejsce, będzie można jeszcze dobić jakieś 15 spokojnie klatek. W szczytowych momentach może nawet 20 klatek więcej, także będzie to dodatkowy atut. No już teraz znacznie przyjemniej gra się na 2080 Ti bez DLSS w tej rozdzielczości 3440p na 1440p niż na jednej 2080 Ti z DLSS. Jeżeli chodzi o klatkaż, sporadycznie bywają spadki poniżej 60 klatek już w tym momencie na tych ustawieniach. Głównie takie spadki mają miejsce w cutscenkach. No i mówimy tutaj o FPS-ie minimalnym rzędu 58-54. Bodajże raz widziałem w jakimś momencie 47 klatek też w jakiejś cutscence. Natomiast to są akurat cutscenki, w których nie mamy nawet możliwości kontrolowania bohatera, więc nie jest to nieprzyjemne w kontekście gameplayu, a co najważniejsze, jeżeli chodzi o samą grę, średnio mamy 80 klatek przy użyciu dwóch kart. Także no, dobra wiadomość też dla osób, które posiadają dwa razy RTX 2080 Super, dwa razy RTX 2080, czy też dwa razy RTX 2070 Super w takiej sytuacji, bo wiadomo, że również są ludzie, którzy też poszli w dwie 2070 Super w multi GPU. No a biorąc pod uwagę, że karty to plus minus wydajność GTX 1080 Ti z tendencją zwyżkową, tym bardziej bez ray tracingu, no bo z ray tracingiem wiadomo, jak sprawa wygląda, no to mówimy tutaj o całkiem ciekawych możliwościach. Ciekaw jestem, kiedy oficjalnie Nvidia wyda te sterowniki i ile finalnie gier będzie działać, bo Control też działa z ray tracingiem oraz z multi GPU, ale na razie temat wydajności badam, więc nie będę nic sugerować. Zobaczymy, jak to będzie chodzić i też na pewno materiał o tym zrobię. No i też ciekawostka, w ostatnim patchnocie do Red Dead Redemption 2 zauważyć można było informację o tym, iż poprawiono flickering na konfiguracjach multi GPU. Także coś się tutaj zaczyna ciekawego dziać, a ruch najprawdopodobniej spowodowany tym, dokąd zmierza przyszłość kart graficznych, bo jak można zauważyć, przeszukując informacje w sieci, Intel w przyszłym roku planuje wprowadzić karty z ich własnym patentem multi GPU, po czym okazuje się, też można wyczytać w sieci informacje o kolejnej po amperowej architekturze kart Nvidia, mowa o Hopper. I mają być już to karty, które zrewolucjonizują rynek w aspekcie właśnie multi GPU, czyli przykładowo cztery idealnie skalujące się karty w optymistycznym założeniu, miejmy nadzieję, że tak to będzie latać, cztery idealnie skalujące się karty na jednym PCB. Świetna wydajność, tak? Także każda aplikacja miałaby widzieć te karty jako jedną. Takie są przynajmniej założenia, no ale zobaczymy, jak wyjdzie z realizacją. Też ciekawie, jeżeli chodzi właśnie o wykorzystanie mostków NVLink, no ja powiem szczerze, że mnie strasznie zaskoczyła ta sytuacja, nie spodziewałem się czegoś takiego, a spełniło się moje małe entuzjastyczne, bo zaczyna się spełniać, można powiedzieć, takie fajne marzenie w aspekcie hardware'u, że będzie można jeszcze częściej w pełni wykorzystywać potencjał dwóch kart, albo w najgorszym wypadku będziemy mieli, powiedzmy, to skalowanie 60-70%, ale mimo wszystko i tak będzie to zastrzyk solidnej wydajności. Dobra, zapraszam Was do materiału. Wleci również materiał
na oczywiście dwóch RTX-ach 2080 Ti. Ten materiał to pokaz możliwości jednej karty z DLSS. Troszkę się tu rozgadałem a propos multi-GPU, ale no, jak zapewne wiecie, jestem strasznym entuzjastą tej technologii. Cieszę się, że po w zasadzie konkretnym okresie roku posuchy, cały 2019 był dość zawodzącym rokiem w kontekście multi-GPU. No, pod koniec dostajemy takie perełki jak Vulkan w Red Dead Redemption 2, jak Direct 11 w Jedi Fallen Order. Chodzi mi tutaj o to, że akurat w wypadku tych API w tych produkcjach skalowanie mamy piękne i wszystko działa bez zarzutu na ten moment. No i jeszcze tutaj sytuacja, gdzie można sobie ograć kolejny raz Metro. Ja planowałem przejść całą trylogię, tak żeby mieć ku temu niesamowicie przyjemny pretekst. Kolejny gameplay, który zobaczycie na kanale po tym materiale, to już Red Dead Redemption 2, a później wrzucę Metro. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.
это Красная 3. Тут трубу прорвало. Вода не дает прожечь проход. Нужны саперы для подрыва. Я Альха, Красный 3. Отстави саперов. Ищи вентиль, перекрой заслонку. Как понял? Принято, Альха. Альха, это Красный 3. Вентиль нашел. Двигаюсь дальше. Молодец, Красный 3.
Товарищ полковник, у меня ремонтники на проводе. Говорят, вода пошла. Они высылают бригаду. Прикрытие им обеспечат. Так что задача выполнена. Отлично. Спасибо. Вольно, ребята. Отлично отработали, спасибо. Спасибо, товарищ полковник. Ну, мы, считай, только дожигали после вас. Нечего скромничать. Дожигали они. От имени командования объявляю вам благодарность. Служим оскол. Орлы! Ну, разоблачайтесь и домой отдыхать. Товарищ полковник, скидывайте химзу и огнемет. Это все дезактивировать надо будет. А вам на пропускном перед туннелем зеленки вколют. Я сейчас свяжусь. Вы там минимум недельную дозу получили. Хорошо. Спасибо. Держи. Счастливого пути, товарищ полковник. Садитесь, товарищ полковник. Спасибо. Давайте с нами, ребята. До проспекта подбросим. Спасибо, товарищ полковник, но за нами сейчас развозка подойдет. Там места больше. Ну тогда счастливо. Двигаем, Петрович. Так точно. Задание выполнено. Короче, Толь, основное я сделал. Червяков выжгли. Ребята еще дочистят, а я домой. Новый год на носу. Понял, Слав. Кто тебя еще так поймет, как другой отец-одиночка? Ну, тебе-то легче. Твой уже капитан говорит. Сереге мое поздравление, кстати. Сам и поздравишь. 2 числа отпразднуем по семейному. Вас понял, конец связи. Товарищ полковник, давайте вам зеленку вколем. Не возражаю. Петрович, давай руку. Тебе тоже положено. Нет, я лучше сам, дома, своим шприцем. Ну, как знаешь, держи. Благодарю. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Красный проспект. Внучки что, хуже? Да нет, слава богу. Но детской нормы зеленки ей все равно не хватает. Хоть и на проспект перебрались. Вот я что могу и откладываю. Вдруг обострение. Ну, в общем, жить можно и ладно. Ты мне лучше скажи, повыжгли дрянь-то? Повыжгли, Петрович. Это хорошо. Только она все равно каждый раз только гуще разрастается. Видишь, не справляются насосы. Тоже из-за гнили. И так 20 лет отпахали при такой-то эксплуатации. А тут еще дрянь эта. Фильтры забиваются, прокладки распадаются, железо ржавеет.
Скоро вся система откачки сдохнет. И будем тут на лодках рассекать. Гондольером заделаешься. А я и спеть могу. Лучше не надо. Твоим пением пытать хорошо. Спасибо, что подбросил, Петрович. С наступающим. Взаимно! Я тогда тут пока поковыряюсь, а после елки мы с внучкой ждем вас с Кирюхой в гости, как обычно. Обязательно. Товарищ полковник. Товарищ полковник. Товарищ полковник, проходите, пожалуйста. Генерал вас ждет. Товарищ генерал. Оправдание ваше оставьте при себе, капитан. Если проявили инициативу, так готовьтесь нести ответственность. Здесь вам не на гражданке. Можете идти. Есть! Здравия желаю. О, слава! Я тебя уже заждался. Проходи. Располагайся. Пока ты с ребятами на шашлыки ездил, тут кое-что новое нарисовалось. Взгляни на карты. Радиационная обстановка? Да, сталкеры из центра спутниковой связи вынесли. И теперь надо перевернуть там все и найти самые свежие по всей стране. Без карт непонятно, куда ехать. Возьми это дело на личный контроль и секретность обеспечь, понимаешь? Куда ехать, Толь? Скажи прямо, готовится эвакуация? Хорошо, но учти, только между нами. Да. Тянуть больше нельзя, зеленки не осталось. Придется изъять у населения излишки, так что все пока совершенно секретно. А к чему секретность? Хорошие ведь новости. На такое дело народ зеленку и так бы отдал. Не мое решение, Слав. Но хорошие новости иногда и вправду лучше приберечь. Понял. Спасибо, что рассказал. Только между нами. Ты меня знаешь. Ну, с наступающим! Погоди. Побегу я. Как герою борьбы с гнилью и отцу-одиночке, тебе новогодний подарок от командования полагается. В размере месячного пайка на двоих. Держи. Спасибо. Но не задерживаю. Или еще побудешь. У меня и чай есть. Да ты просто змей-искуситель сегодня, как я погляжу. Как там у Сереги дела? Доволен, конечно. Подумать, мой сын, капитан целый, веришь? Не помогал вообще. Верю, конечно, а то я тебя не знаю. Я так считаю, пусть сам добивается. Это характер закаляет. И работает же. Он в детстве мягковат был, в Катю. А сейчас кремень. Ты с ним всегда тверд был, суров даже. У меня так не получается. Я тебя со стороны вижу. Ты с Кириллом ровно себя держишь, по-мужски, как надо. И он мужиком растет, боец, оскомовец. Он всего оскомовского большой фанат. Мы для него что те супергерои. Даже страшно временами. А мы и есть герои. Спасаем, кого можем и как можем. И все ради них, ради детей. Чего ж пугаться? Он многого еще не поймет. Многое идеализирует. Для него мы рыцари без страха и упрека. Сам знаешь, в жизни оно сложнее все. Всякое приходится делать. Потом смотришь ему в глаза и думаешь,
А понял бы, если бы я ему рассказал. А его все это еще ждет. Кирилл мужик, он поймет. Настоящий герой слав – это не тот, кто в сияющих доспехах и красивой позе. Герой – тот, кто делает то, что нужно сделать. И запачкаться приходится, и кровь проливать. А он все равно делает, потому что так надо. Мужик он потому и мужик, что это понимает. Наверное. Но тут и до цель оправдывает средства недалеко. Ой, да брось. Все это слюнтяйство. А, цель оправдывает средства. Так нельзя говорить. Это же плохо. Ай-яй-яй. Нам Марья Ивановна на Философском так сказала. А я отвечаю, да, оправдывает. А как иначе дела по-вашему делаются? Чем-то жертвуешь, что-то получаешь. Разве бывает по-другому вообще? Всегда оправдывает. Ну ладно, подловил, не всегда. Так дела и делаются, ты прав. Но я думаю, это всегда вопрос честности на самом деле. Оправдывает или нет? Самим собой честности в первую очередь. Это ты тонко завернул, философски. Признавайся, у Марьи Ивановны тоже курс слушал. Ладно, пойду я уже, задержался. Да, давай, Слав, а то Новый год, а я тебя к сыну не пускаю. Кириллу привет, с наступающим. И тебя, Толь. А я пока речь закончу. Не люблю на публику работать, но тут никуда не денешься, праздник. Дорогие жители Красного... Прости, Слав. Я знаю, тебе деваться было некуда. И если бы я тогда не сказал ничего, они бы не поверили, что все нашли. Кто старое помянет? Ни у меня, ни у тебя выбора не было, Петрович. Тебе тоже удачи. Увидимся на поезде. Спасибо. Здравия желаю, товарищ полковник. Стоите! Вперед на позиции! Есть! Штаб! Хлебников на связи! Штаб слушает. Один заряд не сработал! Черт! Отходите на Сибирскую и держитесь там. Больше надеяться не на кого. Есть держаться! Конец связи! Товарищ полковник! Они взорвали ворота! Рвут с поверхности! Отходи!
их столько лезет? Держимся тут до последнего! Подкреплений не будет! Или мы их, или они нас! Операция закончена. Исполнители устранены. Готов к эвакуации. Ах ты, сволочь! Что значит уехал? Без меня? Что происходит? Обеспечение эвакуации! Эвакуация? Бойцы, гражданские! Ты же их всех убил! Кого теперь эвакуировать? Слав, зеленке осталось только на командование, понимаешь? Остальные обречены. Агас, просто чтобы быстрее, и понимаешь? Ты знал, знал с самого начала, знал и молчал, сука! А у меня что, был выбор? Да и какая теперь разница, они уехали. Вот только меня они бросили зря. Петров! Петров! Они уехали, без нас! Серегу мне дай, быстро! Как? Погиб? Серега... Сынок... Значит так, Петров, в большом сейфе РПГ. Бери и бегом на старую развилку, там перехватишь, понял? Выполнять! Ну и... Что теперь? Что хочешь? А я все сделал. Прощай, Слава.
Папа? Папа? Дядя Толя? Он что, себя убил? Почему? Не смотри туда. Прости, что я приказ нарушил. На станции стреляли. Много. Потом затихло. А тебя все нет. Я боялся, что случилось что-то. Пошел тебя искать. Слушай, я тебе утром рассказывал. Кому можно знать правду, а кому нет. Забудь. Не нам такое решать. Если тебя обманывают, то точно не ради твоего блага. Вот поэтому он и умер. Понимаю, папа. Молодец. А теперь идем домой. Кирилл, это Мельник. Я у входа в бункер. Понял вас, полковник. Там связи не будет, так что будьте осторожны. Спасибо, Кирилл. Конец связи. Сосна, Яльха, ответьте, прием. Альха, Сосна на связи. Рядовой, я захожу в бункер. Пока я там, связи не будет. Сколько пробуду внутри, не знаю. Когда следующий сеанс? Полный, товарищ полковник. Аккумуляторы? Держу заряженным. Дверь? Запер. Печенку ем. Слизь сжигаю. На грязной станции не хожу. Пап, ты мне натурально шпаргалку оставил. Если нет, сейчас читаю. Читай, читай. Повторение – мать учения. Все, Сосна. Конец связи. Понял вас, Альха. Конец связи. Сосна, ответьте, прием. Сосна на связи, прием. Я очень люблю тебя, сын. А я тебя, пап. И печенку чтоб ел. Обязательно, понял? Конец связи. Thank you.
Перезапуск системы. Всему персоналу немедленно покинуть комплекс. Внимание! Биологическая защита реактора нарушена. Всему персоналу немедленно покинуть комплекс. Реактор будет заглушен. Внимание! Изоляция реактора нарушена. Резервное питание включено. Необходим перезапуск системы. Подготовка к перезапуску выполнена на 20%. Подготовка к перезапуску выполнена на 60%. Подготовка к перезапуску выполнена на 80%. Thank you.
Изоляция реактора нарушена. Резервное питание включено. Всему персоналу немедленно покинуть комплекс. Сбой резервного источника питания. Переключение на главный. Необходим перезапуск системы.
запущено. Включение главного источника питания. Покинуть комплекс. Сбой резервного источника питания. Переключение на... Сбой резервного источника питания. Необходим перезапуск системы. Thank you.
немедленно покинуть комплекс. Его персонал немедленно покинуть комплекс. Биологическая защита реактора нарушена. Реактор будет запущен. Стоп. Неужели? Это резервного источника питания. Я иду, Кирилл.
Сейчас. Немного отдохну и пойду. А, просто устал. Очень. Вот ты где, брат. Нашел карты и отдохнуть присел. Понимаю. Мне и самому отдышаться нужно. Так железки эти натирают. Главное, не засидеться тут с тобой. Меня сын твой прислал. Сказал, где искать. Он молодец. Боец. Хороший. Постарался он. Дети. Все ради них. Я вот ради дочки тут. Умница, красавица. Сильная, добрая. Не передать, как горжусь и как люблю, а высказать не могу, не умею. Пытаюсь быть отцом, а из меня командир лезет. Будто показав любовь, слабость свою обнажишь. Не только перед ней. Тот же муж ее. Он ведь мне даже нравился сначала. Но как же бесит, что ему правду знать надо. Его дома лучшая на свете женщина ждет, а он головой не за грош рискует. Нормальные люди хотят, чтоб в похлебке грибов побольше, дома тепло, да дети здоровы, а ему правду подавай. Позволь, я на карты взгляну. Ох, я на него и злился. А потом посмотрел на мир. И по-другому на жизнь свою прошлую взглянул. Особенно, когда твою историю узнал. Прямо себя увидел, прошлого. Мы ведь оба служили большой лжи, потому что убедили себя, что так надо. И если бы не зять мой, то и закончил бы я, как ты. Зато теперь в кои-то веки в моей жизни есть смысл, потому что я могу, наконец, взглянуть правде в глаза. Думаю, ты меня понимаешь. И спасибо тебе за карты. Не думай, что все было зря. Ты всех нас спас. А Кирилл, я передам ему часы и прослежу, чтобы он выбрался из этой дыры. Обещаю. Ну, мне пора. Прощай, полковник Хлебников. Спи спокойно. Артём, держись. Держись, сынок!